Юм бәйна. Душно, короче. Хэшин говорит, хылхы. Что-то мартап. Угол. За монодр. В общем, решил стрим до гарха. Антенны захорл. За Танер Юм Характы. О, Характы, вернее, Характы. Бижис Оро. Стрим до гараб. За говорит привет, Сэмбайна. Что-то непонятно. Это, видимо. Ну ладно, сейчас пофигу. Привет, Сэмбайна. За Монодр Юнтухэ Хорлд. Честно говоря, так решил спонтанно как бы выйти в стрим. Ну, сегодня хочу поговорить про свободу слова. В принципе, вот эту тему про Скрипецкого хотел поговорить. Почему? Потому что пойман, вероятнее всего, тот, кто его застрелил. Ну, про национальность ничего не буду говорить, потому что это, во-первых, я не знаю. Во-вторых, получается, ну, лучше эту тему не освещать, мне так кажется. Кто захочет, тот сам зайдет, посмотрит. Важнее другое. Ну, я считаю, что это, конечно же, спецслужбы Рашки сделали. Кто еще в этом будет заинтересован? Чья цель? Ликвидация таких людей. Для меня все-таки, знаете, я все время, ну, не все время, конечно, имеется в виду, так думаю вообще, почему они вообще решились на такие жесткие действия. Это просто, понимаете, они же пытаются некий образ себе создавать и транслировать его. И такими действиями они, конечно, полностью его разрушают, этот свой образ. Ну, как я уже говорил, да, как они же себя любят позиционировать, как там холодное, горячее сердце, холодный ум, да, там чистые руки. Ну, абсолютно все мимо. Ну и плюс у самого Скрипецкого какой образ-то? Образ не такого же, знаете, человека, который призывает там к каким-то действиям, да, ну, неадекватного или еще какого-то. Это наоборот, знаете, как, ну, тролль, наверное, да, какого-то 80-го левела. Человек очень... Ну, я, знаете, вот то, что он флаг запихал себе в задницу, да, ну, не прямо в задницу, а в этот специально еще штаны сшил, еще приписал себе, да. В хорошем смысле, я говорю, это он такой отморозок. Настолько, знаете, ну, точно не глупый человек. Я единственный, знаете, ну, я не художник, понимаете, у меня не такой склад ума, как у них. Просто как это сказать-то? Я его основной месседж как бы пытаюсь понять, да, вообще, ну, что он хотел, да, за какую определенную какую-то цель он добивался или еще что-то. Какой у него месседж вообще был, какое послание, что он хотел. Потому что, видите, он... Зачем он вообще там Кадырова трогал, еще кого-то? Я не в том плане, что не надо было. Просто зачем?
Может быть, то, что он пытался, типа, какой-то хайп из этого поднять или что? Вот это непонятно немножко. Ну, и не только Кадырова, других. Ну, то, что вот он трогал хороших русских, я считаю, это правильно все он делал. Потому что, просто понимаете, я вот до вот этого события, ну, сильно, конечно, о нем не думал. Потому что сейчас у него такой статус, ну, не как у Цоя, конечно, но что-то такое, явно он в какой-то культовый статус входит и войдет, я думаю. Потому что, понимаете, как ни крути, это простой художник, акционист. Явно никакого вреда он не мог причинить. У него не было там целей никаких таких глобальных. Он просто человек, который боролся своим искусством. И понимаете, когда вот людей искусство убивает только за то, что они проводят акции, рисуют картины, ну, честно говоря, это не знаю. Хотя, знаете, что брать с людей, которые стреляют по монастырям, да, по храмам, по вот этой вот Киево-Печерской, по детским, ну, не детским домам, а как это правильно-то, учреждениям культуры, короче. Понимаете, что для них, что художник, что монастырь, что храм, разницы по большому счету нет. Поэтому, конечно, чему здесь удивляться? Просто здесь, понимаете, это же была целенаправленная атака, получается. Целенаправленная разработка была. Выясняли, где он живет, наняли киллера. Ну, киллер пойман. И, я так понял, его телефон, ноутбук, все это сейчас проверяют, смотрят. И уже премьер-министр Польши уже заявил о том, что это акт терроризма в отношении государства Польши. Понимаете, это, ну, очень на серьезном таком уровне. Ну и плюс тут, смотрите, получается, это же провал этой операции, по большому счету, потому что ликвидатор пойман, и, наверное, он тоже, наверное, сейчас в каком-то таком состоянии, скорее всего, он дает показания, и вряд ли его кто-то оттуда будет вытаскивать. Ну, я не знаю, конечно, чем вся эта история кончится, но по-любому, если он начнет много говорить, ну, наверное, начнет, чтобы скостить себе срок. А так он лет 20-25 тюрьмы себе обеспечил. Потому что, понимаете, если премьер-министр выходит и на таком официальном уровне говорит, что это терроризм на государственном уровне, то ему там максимальный срок, я думаю, дадут. Это, понимаете, это же вражки дают, да, терроризм, то, что что-то сказал там или еще что-то. А настоящий-то терроризм, вот он, заказное убийство. Еще и беженцы, политбеженцы. Поэтому, конечно, если бы в мирное время какое-то, наверное, там погоны бы ФСБ в конторе бы полетели за провал, да, операции. То есть, ну, как очень разработали-то, как неграмотно получается. То есть завалили дело, исполнителя поймали. Но сейчас мирное время, когда у них там крышки летают, в Капотне там обстрелы каждый день. Наверное, сейчас как бы не до этого просто уже, не до этих всех вещей. Наверное, так, как бы, понимаете, им уже в их ситуации не до вот этих всех вещей. У них и так признали их государством спонсором терроризма, постоянно они провокации устраивают. Им уже, это понимаете, не до этого. То есть, когда человек сухая, нет? Посидеть маленько. Ай, ни хрена. Когда человек видит, что на улице дождь,
хочет выйти и, как это сказать, боится замочиться, это одно, да? А когда он, как бы сказать, его кто-то уже облил, да, полностью, ему уже пофигу. То есть сейчас Рашка в таком состоянии, что там где-то их как-то опять объявят. Другой момент, что для чего вообще это было сделано? Давайте вот рассуждать с вами вместе. Ну, конечно, запугать всех нас, сказать, что все, времена, когда просто давали уголовные дела, что-то там писали, ботов там натравливали, времена эти кончились, теперь все по-жесткому, да. Конечно, запугать в первую очередь всех нас, лишить свободы слова. И это, ну, по сути, это крайняя мера уже. Больше других же нету, согласитесь. Что еще можно придумать? Ну да, там они придумали то, что лишать недвижимости, имущества, на родных давить там. Ну, это же тоже все из сферы, по сути, терроризма. Согласитесь сами, это вообще нормально, нет? Когда человек, который ничего не совершает, высказывается в сетях, и не знаете, он же не высказывается против каких-то там, то есть за какие-то плохие действия, да, он наоборот высказывается за мир там, да, за независимость и так далее, за какие-то хорошие вещи, по сути. А они их начинают просто убивать. И если еще глубже идти, то кто эта личность? Я так считаю, он же башкорт по национальности-то. Это еще и намек в этом плане. То, что именно представителей нерусских народов начинают, получается, да? Ну, в прямом смысле убивать уже. Что это по-другому как назвать, если это убийство заказное. То есть это все из серии 1937 год и ранее. То есть когда геноцид наших народов был, он и сейчас продолжается. То есть они уже совсем перестали церемониться. Помните, когда Топыни говорил: вот, можете что угодно говорить, черный воронок не приедет. А ни хрена. Все вернулось к тому же. Все вернулось на круги своя. Почему? Потому что это русский мир. Потому что он так устроен. Для меня уже все очевидно. Конечно, давным-давно стало очевидно. Но чем больше я вижу вот этих всех вещей, всех этих действий, тем все более очевидно и очевидно. Они по-другому просто не умеют и не умели никогда. Они всегда так действовали и будут действовать. До тех пор, пока их не остановят. Вот и все, что надо понять. Ну и, в общем-то, я тоже думаю, анализирую все эти вещи. Почему все это происходит? Потому что их не останавливали, по большому счету. И видите, по сути, Трамп же очень хорошие условия предлагал, да? Ну, мол, остановитесь, как этот, да, Янукович, остановитесь. Он предлагал, типа, вот, заберете даже то, что завоевали, санкции с вас снимем. Ну, просто уперлись. Могли бы это все выдать за победу. И Трамп бы от этого выиграл. Сказал бы, вот, я типа остановил войну. То есть всем было бы в плюс. Кроме вот этих вот упертых ребят, у которых, ну, совершенно что-то срывает крышу. То есть на тот момент же не было прилетов по Капотне или еще по каким-то вещам. Для них, конечно, это очень болезненная вещь. Это прямо очень. А сейчас что? Сейчас уже Трамп говорит: ну ладно, разбирайтесь сами. Я сделал все, что мог, да? Я устал, я ухожу. Ну, у Трампа самого сейчас
такой головняк, что он там уже ничего не может предложить, ничего решить. Дух Анкориджа превратился в какой-то пук Анкориджа, да? Причем очень вонючий. Но что я могу сказать по поводу Скрипецкого, если опять возвращаться к нему? Ну, это сигнал уже, не знаю, громче некуда, да? Именно к нам, к нашим народам всем оккупированным. И видите, это же не только с нами происходит. Это происходит и с Азербайджаном. Азербайджан сбили самолет пассажирский, да? Одно из вещей. Армения постоянно угрожают, санкции там вводят, запрет. Молдова, да, постоянно тоже вторгнуться угрожает. Казахстан. То есть это, ну, Украина, понятно, там вообще война идет. И после этого всего заявлять, что вот, русские такие добрые ребята. Понимаете? Я просто даже... Еще, знаете, вот столько в соцсетях вот этих видео постоянно их встречаешь, как какой-то очередной русский нацист напал на какого-то нерусского человека и начинает ему за национальность предъявлять. Ну, это просто уже... Я не знаю. Конечно, и до этого, на самом деле, было много таких роликов. Но сейчас это просто... Когда вот этот их нацизм так развился, это просто... Да просто очень много таких случаев стало. Ну и плюс интернет развивается. Сейчас люди сразу чуть что достают телефон, начинают снимать. Раньше просто это тоже было много, просто не было вот этих вот роликов. Я еще не знаю, знаете, вот не могу понять наши народы оккупированные, которые уехали в Москву и типа, знаете, времена, когда казалось, что ты чего-то добился и какой-то успех, что ты поехал в Москву, они давным-давно. Потому что ты сейчас едешь в город, в котором ни бензина, ни интернета, и капотня там еще горит, да, и там крышу буквально срывает. И что вы хотите сказать, это успех, когда полчища нацистов там, да, рыскают, и к тебе все время могут докопаться до тебя эти нацисты, да? Ну, даже несмотря на то, что ты там по-русски говоришь, то, что у тебя гражданство, у тебя паспорт есть, они все равно до тебя докопаются. Ну, девочку бурятку избили. Постоянно эти случаи, они участились еще больше. Не то, что избили ее, чуть ли не убили там вообще. Какие-то бабы причем. Это... Ну, это уже переходит все границы. Я просто еще, знаете, вот понять не могу этих наших бурятов и другие народы, кто туда едет и насчет надеется. Вы просто должны понять, что наши предки кое-как выжили в этом нацистском государстве. Кое-как, если честно, да. Потому что под такой геноцид, под таким катком мы жили все это время. Удивительно, что у нас еще сохранился все-таки наш язык до сих пор. Это все-таки насколько крепкие наши народы, по большому счету. Такой вот каток геноцида прожить, репрессий таких. Это говорит о том, что все-таки сильный народ у нас, на самом деле. Сильные народы. Но, понимаете, это тоже не может длиться бесконечно. Поэтому, конечно, вот сейчас вот эта война должна открыть глаза всем нашим народам на то, что происходит. На то, что... Видите, да, Скрипецкий, он не был там... Может быть, и высказывался про независимость, но, тем не менее, он как-то больше другую, да, занимал позицию. Ну, как сказать-то... Чисто через творчество он высказывал свое несогласие, да, с российской властью, с рашкинской властью. И за это его убили. Но не надо забывать, что он представитель башкортов, Башкирии, Башкортостана. И я считаю, его по национальному признаку убили еще и за это.
то, что он башкорт был. Так что это тоже такой вот сигнал, на самом деле, для всех наших народов, что вот будете говорить про свободу, про восстановление идентичности, про восстановление истории, про свой язык, про то, что творится с языком, с культурой, с историей, как я уже говорил. Вот вас будут убивать. Ну, в общем-то, все то, что самое и было в 1937 году, это параллель полная, когда была вот эта вот политика, да, уничтожения. В первую очередь, что хотели-то? Репрессии. Стереть историю нашу, стереть память нашу, стереть язык, стереть идентичность. Они же строили вот этого Homo советикуса, человек безумный, да, который вот сейчас их... Откуда все эти ватники взялись-то? Это же вот промытыми мозгами, которые, как Дудаев говорил, да, ничего у них нету, ни веры, ни культуры, ничего. Это ну, вот действительно они, эти совки, создали вот это вот абсолютно бездуховных каких-то личностей. Не личностей, и не индивидуумов, а какие-то пустые оболочки вообще безмозглые, которые готовы подыхать, идти за русский мир. Суть которого тоже абсолютно пустая. Если бы это действительно был русский мир, так они же под видом, понимаете, вы что думаете, они вот называют это русским миром, и это действительно, как сказать, что-то, что характеризует эту национальность? Но нет, это вот чисто фашизм на самом деле. По большому счету. Понимаете, они их тоже подставили по сути-то. Я имею в виду русский народ в этом плане. Потому что они эту фашистскую идеологию упаковали и назвали ее русский мир. Хотя, опять же, я не знаю. Вообще русские, они наберутся ли смелости, духа и сознания, чтобы разделить наконец-то, да, то, что тот культурный код, который им как бы навязывают уже в течение стольких сот лет, ну и что-то нормальное, да, потому что, ну, это тяжело будет, если честно. Понимаете, нашим бурятам 100 лет всего лишь хватило, чтобы так обманкрутиться. Ну и другим народам, которые сейчас там воюют. А с русскими-то это очень давно происходит. Очень долго. Такие вот дела. Что за вот это вот какой-то бред? Вот этих вот континентальный шейф какой-то, что-то такое, госкорпорации. Ну, честно говоря, вот это у людей какие-то что-то у них, мне не кажется, не то с головой. Это, понимаете, вот они давно появились, вот эти люди, которые думают, что советский рубль до сих пор в ходу. Там. Я не знаю, это как, знаете, вот какие-то сектанты же есть, что-то у них не то вообще. Что-то не то с головой у них. Причем очень не то. Я не знаю, вы же пользуетесь все-таки настоящими деньгами и так далее, которыми, ну, вы оплачиваете там продукты. Ну, почему вы тогда не идете и не покупаете на эти советские рубли или еще как-то, или не пытаетесь оформить недвижимость, да, на свой вот этот советский паспорт? Ну, потому что его никто уже не обслуживает. Ну, ладно, вы считаете, что вот со своим советским паспортом вы можете в той же самой Рашке, допустим, как бы пользоваться им. Но если вы считаете, что Советский Союз еще остался этот совок, и его паспорт, он действителен, то, значит, вы можете по всей территории бывшего Советского Союза ездить и как бы
пользоваться там советскими рублями, советским паспортом. Но вы попробуйте заехать куда-нибудь в Украину, допустим, да? Во-первых, как вас там запустят с этим советским паспортом, и как вы там будете расплачиваться советскими рублями, для меня это большой вопрос. Или какой-нибудь Туркменистан, да, попробуйте заехать. Да никто вас не пустит с этим вашим советским паспортом ни в одну бывшую оккупированную республику. И в Беларусь даже вас никто не пустит. И вам там скажут, там и так эти россияне достали со своими российскими рублями. Вам скажут, нас и так эти достали, да, со своими российскими рублями, а вы еще с советскими приехали. Поэтому, я не знаю. Я для себя пришел к выводу, что у людей вообще очень людей, видимо, легко как-то зомбировать, что ли. Не зря вот эти секты существуют, и туда люди ходят, отдают деньги, там квартиры свои переписывают. И вот этих вот людей с раненым каким-то мозгом или еще что-то, ну, их тоже очень много, которые верят в Советский Союз там. Ну и тех, кто идет сознательно воевать, тоже на самом деле много за идеалы русского мира. Это же все тоже есть, существует. Они в это верят, видимо, все-таки в первую очередь. Там не только деньги. Плюс еще огромный процент тех, кто ничего этого не замечает в той же Москве. Может быть даже такая история, что у многих людей просто нет сознания. То есть, ну как бы сказать, вроде это ВНД у них существует, у них есть способность читать, говорить, не знаю, еще как-то взаимодействовать, да, с окружающим миром. Но у них как-то вот, не знаю, критическое их мышление, оно абсолютно отсутствует. То есть они не могут 2 плюс 2 сложить. То есть то, что и так все видят, да, то, что вот так называемое это СВО, война проходит уже 4 года, они этого ничего не замечают, не понимают, и потом, когда прилет, они искренне удивляются. А что это? Ну, это надо, я не знаю, это явно у людей вот тоже что-то не то, в общем, с их сознанием. И даже вот смотрите, я не понимаю, почему вот огромный процент русских людей искренне верит в то, что они наши республики, особенно Саха, допустим, республику, вообще все республики оккупированы, как будто бы они чем-то спонсируют. Ну просто даже включите свой мозг, да, ну якобы у нас дотационные республики. Как может быть наши республики дотационными, если все природные ресурсы находятся на наших территориях? Вот Саха, да, вы оттуда алмазы добываете. Куда? Куда это идет? Неужели это идет в бюджет республики Саха? Ну, конечно, нет, это все в Москву идет. И потом назад какие-то крохи приходят, да? То же самое и в Бурятии. Все это лес, золото, нефрит и другие все природные ресурсы. Все это продается. Все это, весь этот прибыль идет в Москву, а с оттуда жалкие крохи приходят. И потом говорят, что вот якобы дотационная республика. Что за бред вообще? Если бы Москвы не было, как будто бы, знаете, вот мы не могли бы сами эти ресурсы использовать и с тем же Китаем торговать. Мы что, как сказать, какие-то особенные, что ли? Только вот русские умеют, да, добывать? Понимаете, это тоже вот какая-то степень то ли имбецильства, то ли дебилизма, то ли еще что-то. Какая-то такая святая уверенность в том, что, ну вот, типа, так нормально, да? То есть грабить наши народы, отправлять наши народы на войну. И
считать, что это, ну, окей, нормально, что такого, да? Ну, типа, бурятам, типа, по приколу так, а что? Их природу разграбляют, уничтожают, народ на войне утилизирует. Типа, им по приколу, да? С чего вы так вообще решили? Просто проблема в том, что, к сожалению, наши народы тоже, они до такой степени зомбировали, ну, что люди как-то мало, короче, соображают, думают. Не знаю, я не могу объяснить их поведение, почему они соглашаются идти на войну. Но, в общем-то, скорее всего, просто жизнь такая, люди так устроены, не все сознательны. Огромный процент людей, видимо, не отличается особым сознанием. Их легко обманывать, легко вводить в заблуждение. И спецслужбы знают это, массовую психологию, этим пользуются. Плюс еще, знаете, вот русские сейчас тоже к этому приходят, да? Начинают страдать. Сейчас вот, когда удары были по Капотне, тех, кто снимал, хотят же привлекать к уголовной ответственности. И начинает им говорить, типа, вот, что вы там, что вам не нравится, да, вообще? Не нравится, валите, да? То есть, когда вот наши народы, да, заявляли о своих правах, о том, что мы не хотим идти воевать за русский мир, мы не хотим, чтобы наши грабили нашу республики, чтобы утилизировали нас, да, на войне, чтобы не стирали нашу историю, чтобы наш язык уничтожали. Никто не хотел слушать. Но теперь вот Капотню бомбят. И когда они пытаются что-то говорить, да, типа, что это такое, там Капотню бомбят, их тоже так же затыкают, да, что вот, мол, что вы хотели, молчите, все нормально, все идет по плану. Так что вот это вот равнодушие этих русских к ним и возвращается на самом деле. То есть они думали, что можно, вот, знаете, Украину бомбить, наши народы уничтожать, геноцидить, и типа это все норм будет, все окей, да? Ну нет, вам это тоже аукнулось, получается. Поэтому не надо было этот геноцид творить вообще. Хотя, понимаете, я вот как думаю, говорят, что справедливости нет, но, видимо, все-таки этот процесс очень длительный по времени, и если человек и даже общество целое, да, это же по сути кризис самой вот этой вот русского устройства общества. Если человек и целая вот эта общность, да, под названием российский народ, он не делает никаких выводов, не хочет никак брать на себя ответственность, признавать какие-то вещи и на основе этого совершает дальнейшие ошибки, проступки, то кара неминуемая, я так понял, понимаете? И эта кара сейчас, она в виде украинского сопротивления, понимаете? Ну, вот это же логично. Они считали, что то, что оккупировали наши республики, то, что во Второй мировой войне были вместе с фашистами, начинали эту Вторую мировую войну, и до этого, да, оккупация Бурятии, допустим, других республик, это типа было все окей, это было нормально, да. И они с этим убеждением жили. И, соответственно, на это опираясь, они решили, а давайте-ка вторгнемся в Украину, да, типа давайте их геноцидить, уничтожать. Они же типа не украинцы, они русские. Ну и, соответственно, начали вторжение туда. Но получают
закономерно то, что должно было произойти. Что? Ответ. Поэтому, видите, я так считаю, что некая кара все-таки существует. Ну, опять же, понимаете, как бы они ни уничтожали, не стирали историю, все равно она хранится, она передается. И, просто украинцы с 2014 года, когда вот эта первая аннексия была, они начали более изучать свою историю, укреплять, подготавливать свою армию. И сам народ, понимаете, он просто не захотел возвращаться в русский мир, быть рабами. Они захотели свободы, независимости и демократии. И вообще жить в мире цивилизованном. И в самом этом цивилизованном мире жить. Где есть правила, где есть понятия. А не вот это вот, как сказать, что-то не поймешь, что, да, там. Что в Рашке творится-то? Тебе даже, у тебя там капотня взорвалась, да, и тебе даже про это ничего нельзя сказать. Потому что вот так вот, и все. Ты должен молчать, потому что ты раб и терпила, и все. Ты черт по жизни. Тебе не повезло, что ты в Рашке родился. Такие вот дела. А в той же Украине этого не хотят. В странах Балтии не хотят. Хотят жить нормально, по-человечески. А не так, что, как сказать, чтобы к тебе как к какому-то чму относились, твою идентичность стирали, твой язык стирали, историю твою стирали, язык уничтожали, запрещали его. А кому это понравится? Почему это должно нравиться вообще? Потому что какие-то шовинисты решили, что это нормально? И на основе этого они берут и убивают таких людей, как Семен Скрипецкий. Потому что он не русский, потому что он башкорт. Его убили по национальному признаку. Да, он запихал, как бы сказать, в штаны себе, да, вот где находится задница, этот российский флаг, выкинул его в урну. Но это же, по сути, знаете, это же просто акция. Вы что, у вас что там, с нервами не все в порядке или что? Хотя это, знаете, о чем я говорю, когда там этот собор этот, да, уничтожает Киево-Печерскую лавру. Это же, понимаете, самое, что странное, что они его уничтожают, хотя это, как сказать, там этот мощи Ильи Муромца, да, там и так далее. Я так маленько там почитал. Это типа история Руси вообще оттуда идет. Я не понимаю, как они по собственной истории, получается, ударяют, да? Это, я не знаю. И вообще, это же мать городов русских. Почему они так собственную мать стреляют? Это вообще нормально или нет? И называют ее фашисткой. Не знаю, в общем. Они вообще, сами думают, нет вообще, о чем они, что они делают. Просто это, понимаете, с одной стороны, это кажется, как будто это, знаете, возможно, так оно и есть. Вот такой фильм был очень хороший с Дженнифер Лопес. «Клетка», по-моему, он назывался, что ли. Там был такой сюжет, что психиатр, это такая, знаете, в стиле фильма «Начало», в стиле «Паприки». По сути, из «Паприки», да, все это взялось. Аниме такое есть. Там в сознание как бы пробирались и пытались там разобраться. Кто смотрел Нолана «Начало», он понимает, да, о чем речь. И там Дженнифер Лопес, она пробиралась в сознание маленького мальчика, и пыталась
Я уже точно забыл, что там было. Ну, там какой-то монстр, короче, сидел в этом мальчике. И что-то пыталась она, короче, что-то сделать. Просто сам фильм очень визуально такой красивый. Там много отсылок. Ну и вообще это прям такой шедевр, короче. Как-то так. Ладно. Суть в том, что, понимаете, вот что сейчас вообще происходит, такое чувство, как будто вот сознание какого-то шизофреника, да, оно вот это вот проецирует. И все эти нарративы, да, про то, что вот якобы там с НАТО война идет или еще что-то. Очень, кстати, классный ролик был, где этот Луи де Фюнес, его якобы осматривают, ну, его, то есть, осматривает комиссия, и он там как раз говорит про то, что фашисты напали и так далее. Ну, то есть, он в роли Путина, да. Такой ролик есть юмористический в интернете. Вот это вот реально, да. И это, понимаете, это же массовая какая-то шизофрения. Это нельзя сказать, что только вот там Пыня, Путин и его ближайшая прикинтовка, вот только они, да. А все остальные как будто бы в это не верят, да. Это не так. Миллионы людей же это разделяют, эту точку зрения. Они действительно верят, что вот идет война, еще что-то. То есть это, если так взять, какая-то массовая шизофрения, истерия. И она, видимо, знаете, не взялась откуда-то. Она же вся на старых дрожжах настоянная. И я так чувствую, что сейчас, видимо, конец всей этой истории приходит. Но не так быстро, к сожалению. Короче, я для себя еще одну понял тему. Смотрите, у возможности вот так вот бомбить, на самом деле, ну, может быть, не с использованием дронов, но тем не менее, у Украины-то были давно. Но у Запада просто такая стратегия. Они не хотят, чтобы Рашка начала применять ядерное оружие. И они, как бы сказать, вместо того, чтобы сразу обеспечить хаймерсами, атакамсами и другими ракетами и вооружениями, они все это давали в час по чайной ложке, потихоньку. Ну, это их такая стратегия, да. И смотрели, да. Но опять же, понимаете, вроде да, она, как бы сказать, эта стратегия вроде бы работает. Ну, в каком плане? То, что ядерной войны до сих пор нету. Нету обмена ядерными ударами. Но с другой стороны, это, понимаете, очень долго длится уже все. Это обескровливает все равно, как ни крути, Украину. Но с другой стороны и обескровливает, а с другой стороны они там собираются сейчас эти строить прямо там. То есть заводы эти по вооружению прям сильно. Это прям такая милитаризованная страна станет, способная защищаться в будущем. Ну, это, конечно, не может не радовать. Но опять же, у них, понимаете, неверное представление о том, что если бы они сразу дали эту возможность, вот когда, помните, контрнаступление это было, они же дали осесть. То есть, если когда первое отступление было, если бы они тогда уже дали все это вооружение, Украина бы поперла, она бы тогда уже схлопнулась, Рашка бы еще в 22 году развалилась бы просто-напросто. Но они не стали этого делать, к сожалению. И вот из-за этого уже 4,5 года война идет. Такие вот дела. Опять же, видите, это плохо влияет на то, что другие авторитарные страны смотрят и думают, значит, с Америкой можно так. С Америкой, с Евросоюзом, с НАТО в целом. Опять же, этот пример с Ираном тоже неудачный. То есть, опять, понимаете, не надо было тогда вторгаться туда, раз дело не довели до конца. Получается, уже две такие раны большие, да? Вот это вот русско-украинская война и вторжение в Иран, когда они достигли цели.
и заморозили, получается. В целом я согласен, что, наверное, на Западе, так глобально взять, есть некая нерешительность, да, в таких вещах. Конечно, превосходящие силы намного по технологиям, ну, по ряду многих вещей. Но нерешительность. Немножко все-таки Запад действительно... Видите, в авторитарных странах, как Рашка, жизнь человека не стоит ничего, и с ним никто не считается. Ну вот как в Москве, да, сейчас. Наши, конечно, жизни для них вообще ничего не стоят, наше мнение. Ну, вон Скрипецкого завалили, и все. И того исполнителя тоже на него забили, вообще пофигу на него. И эти москвичи, которые жалуются, их тоже, как сказать, кто видео выкладывал, видимо, будут судить. Еще там что, одобрение терроризма или что? Понимаете, человек на видео снял ролик, как там прилет, и его на 15 лет посадят, да? Нормально, да? Это, понимаете, уже... Ну, Северная Корея, короче. Как я не знаю, как это еще назвать. Это просто уже, как сказать... Ну, просто ты какой-то вообще черт какой-то, у которого нет ни прав, ни свобод, вообще ничего. Просто должен слушаться. И еще, понимаете, это как у таких вот совсем поехавших уже диктатур вообще уже непонятно, да, как там должен себя вести человек себя. Как-то постоянно, понимаете, постоянно ловить, угадывать настроение, да, своего вот этой вот диктаторской власти, вот этих ментов, да, в каком они состоянии. Это как, знаете, я просто в такой ситуации не был, но примерно понимаю, это вот как есть же пьющие какие-то родители, и вот у них дети, да, и непонятно, что они, как себя будут вести сегодня эти родители. То ли они их будут бить, то ли они их будут там, наоборот, еще что-то. Ну, вот что-то в этом роде, короче. То есть, вот эти вот дети, да, вот это вот российский народ, так называемый, должен сейчас вот в такой позиции находиться. С этим пьяным своим родителем, у которого крыша просто уже текет. И он не понимает, что ему делать вообще сейчас. Как себя вести, да. То ли молчать, то ли там, не знаю, что. Чтоб на такую, на агрессию не сорваться. Такие вот дела. Ну, это все, конечно, происходит не сейчас, не вчера началось. Это так и было. Поэтому, знаете, наверное, можно что констатировать. Когда-то давным-давно волю русского народа настолько сильно подавили, что они теперь выработали какой-то культурный код травмированного народа и считают, что это нормально. То есть это уже для них стало нормально, когда нет прав, свобод, невозможно как-то быть, надо всегда просто выживать и все, и приспосабливаться. И они абсолютно не обращают внимания на тех людей, которые пытаются как-то бороться, да, за свои права, что-то такое высказывать, говорить. И, конечно же, им абсолютно плевать на другие народы, которые в более худшем положении находятся. Поэтому, видите, учитывая, насколько медленное вообще изменение человеческого сознания, а тем более такого большого народа, да, ну, по сравнению с нами, как русские, нашим народам не светит никакого их понимания нашей ситуации, понимаете? Вот сколько бы буряты там или другие народы не говорили, что
Ребята, никакого мирного объединения не было. Никакого там освоения якобы, да. Это же что подразумевает, да, вот это освоение? Что-то там кошачья какая-то стрелка мощная. Что якобы какие-то необразованные, какие-то непонятные люди вообще сидели, да, там в тайге, в степях. Вот пришли русские с хлебом, солью, да, и сказали, вот давайте вместе дружить. И все, и начали там ёхор водить, да, песни петь, и все так прямо, все по кайфу пошло. Как сейчас в Украине, да, примерно вот так же было, на самом деле, что там, ну, в условиях того времени, конечно, то есть уничтожение, геноцид, точно так же было все. На самом-то деле, как все это было. Только еще и это было на протяжении более 100 лет, и у нас, к сожалению, не было поддержки от Запада, ну, у наших народов, у бурят, у других. И, соответственно, у нас было более худшее вооружение, потому что русские брали вооружение у европейцев. А для чего шли? Пушнина, мягкое золото. Ну, потом и само золото нашли, и все, пошло-поехало. Разграбление, по сути-то. Так что никакого понимания от русских, конечно, никогда не будет. Даже тех, которые у нас живут. Что они не приходили никогда. Понимаете, это надо над собой сделать много усилий. Во-первых, признать, что русские не приходили никогда ни с какой миссией туда, к нам, в Бурятию, другие республики. Это первое, да. Потом, то, что творили там беспредел, то, что там бойня была кровопролитная, не одно столетие. Геноцид был. Потом то, что для какой цели-то приходили? Грабеж. И почему так много русских оказалось в Бурятии и других республиках? А потому что надо было замещать наш народ и другие народы. И соответственно, никогда и не было никакой цели там какие-то якобы образовательные учреждения строить. Для чего вообще строили-то эти русские школы? Для того, чтобы воспитать, чтобы стереть нашу историю. Там же обучали-то только русскому языку, а не другим языкам. Ну, так, для проформы, конечно, там 1 час в неделю давали изучать. Но почему тогда нас с нашей письменности и все остальные народы сперва на латиницу перевели, а потом на кириллицу? Для того, чтобы уничтожить наш язык, естественно. Чтобы мы не знали свой язык, перестали им пользоваться. Оторвать конкретно нас от монгольского мира. Потому что мы в монгольском мире пользовались своей письменностью, все прекрасно друг друга понимали, а нас взяли и выдернули. Ну, правда, и Монголию тоже. Но вот эти вот шанхэнские буряты ушли туда, в Китай, осели там и до сих пор пользуются своей письменностью. Понимаете? И мы сейчас, получается, с этими бурятами, ну, мы же не владеем всей своей письменностью монгольской. Мы, ну, не знаем ее, получается. Язык-то более-менее знаем, конечно. Ну, не все, но все равно. Но писать не можем. А раньше могли. Это же специально все политика делалась. И понимаете, вот это вот огромный труд будет хотя бы наших местных русских рассказать им эту историю. Чтобы у них не было там взрывов, пуканов, чтобы они не начали там: ой, вы там голые бегали по степи, да, там ничего не знали, мы вам там все принесли. А что принесли? Свою русскую школу, которая вообще нам нахер не нужна. У нас все свое было. Это, понимаете, это вот как сейчас вот Мариуполь, вот это все. Сперва все уничтожают до основания, а потом что-то там строят, что-то очень печальное, и русские школы открывают. И потом детей убеждают, да, что вот освобождали якобы от фашистов, да, когда люди там нормально жили. На примере Украины мы просто видим, как происходила оккупация во всех республиках. Все то же самое и было. Вот так вот и приходит русский мир ко всем. Это никогда никакое не мирное какое-то там освоение якобы или еще что-то.
Вот какую огромную работу надо провести. А как это провести? Но конкретно в самой Рашке это невозможно. Только в наших оккупированных республиках. Такие вот дела. И специально для этого, чтобы не было подъема национального самосознания, и проводятся такие операции, как уничтожение Скрипецкого. Они же не ликвидировали там кого-нибудь, не знаю, Дудя какого-нибудь или еще кого-то, да? Ну, потому что он русский. Вообще русских же они сильно и не убивают никого. Только уж совсем, да? Там Литвиненко там или еще кого-то. Я бы не сказал, что Скрипецкий обладал такой огромной аудиторией, что он там миллионы подписчиков у него были, чтобы он, не знаю, какой-то там лидер политической партии. Он вообще одиночка был, индивидуальный человек. Просто он был башкорт, он непокорный башкорт он был. Это вообще один из самых непокорных народов. У них даже барабаны им запретили, потому что они постоянно в барабаны били и восстание поднимали. У них, в принципе, и до сих пор этот дух их не победили, не сломили. Вот это одно баймакское дело чего стоит. Это молодцы они, конечно, духовитые. Но он, ну прям, да, жесткий, конечно, был башкорт. В плане... Я бы даже не придумал такую акцию, понимаете, пошел, запихал себе этот флаг в задницу, ну, в штаны, и потом еще мусорку выкинул. В этом плане, конечно, знаете, обезбашенный, в хорошем смысле слова. И еще и после этого такая волна народная ему поддержки была, даже от русских. Да и ник себе придумал, да, Семен Скрипецкий. Тебя его Роберт же его зовут. Чувак, конечно, вообще... Блин, это паутина. Погода такая, знаете, как будто бы должно быть прохладно, но из-за того, что влажный климат, ну, температура как будто небольшая, просто дождь сегодня был. И так, и так все равно как-то душновато, короче, несло. Привет, ты был в России. В оккупированной Бурятии, я из оккупированной Бурятии. Слава Украине, героям слава. Русские нормальные свалили из Рашки, остались в Рашке рабы. Государство, союз советских, чё? Никуда не девался. Я вот этих блокировать буду сразу. Ребята, какой Советский Союз? Совок развалился. И это большое счастье, на самом деле, для всех. И для русских в том числе. Вообще, ну, честно говоря, знаете, мое мнение, центральная Россия, да, она будет очень плохо жить, я считаю. Потому что там ни хрена нету ресурсов. Когда все развалится, вот это будет зона бедности. Потому что на протяжении веков они сами у себя, ну, опять же, понимаете, наверное, раз они такую форму приняли правления, то, ну, так сложилось. Ну, я уже объяснил, да, механизм. Они целенаправленно, получается, уничтожали всех своих нормальных людей. Ну, потом эта практика перешла и на оккупированные народы. И в количественном отношении этих людей, которые бы могли двигать народ, очень мало. А правят как раз-таки, ну, вот такие вот недалекие люди, как Путин, его компания и так далее, да. Потому что это же, по сути, мафиозное государство. Вот,
недавно этого Трабера. Ну, этого Геннадия Петрова, видимо, на самом деле не приняли еще. Но все равно вот этот Трабер, он, оказывается, Кент очень сильный, лучший друг, получается, Путина был. И он все-таки его посадил, в конце концов. А он, видимо, его привел к власти. К этому привел, к Собчаку. Вот это именно Трабер. А он все-таки его посадил. А Трабер-то, ну, это же криминальный авторитет тоже, на самом деле. Понимаете, в центральной Рашке, когда все это развалится, скорее всего, к власти-то и придут вот эти все криминальные авторитеты. И если сейчас всю полностью Рашку смотреть, что привели ли Путин и его компания к процветанию? Нет, к войне привели, к полному распаду. И, соответственно, на остатках вот эти вот такие люди, криминал, будут полностью уже дожимать, добивать этот народ, последние соки выжимать. И, ну, это как в странах Африки есть же, таких нищих. Ну, короче, там будет капец полный. Только в нормальных республиках не вот это вот, знаете, то, что нам навязывали, да, русифицировали нас все это время. Если мы сможем нормально провести иллюстрацию, нормально прийти к демократии, к власти народа, тогда будем нормально жить. Но если мы вот пойдем по пути вот этих мафиозных государств, и у нас ничего хорошего не будет. По большому счету это какая-то, знаете, вот реальная миссия невыполнима, как будто кажется. 100 лет, да, буряты жили в оккупации, русифицировались. И сейчас за такой короткий период, чтобы нам обрести сознание, но тяжелая, конечно, работа. Надеюсь, получится, не знаю как. Честно, не знаю, потому что здесь, за границей, тоже как-то людей, я не знаю, тоже живут где-то, как будто, знаете, в Рашку кто-то ездит, еще что-то. Фух. Печально это все и грустно, конечно, что так сознание людей не просыпается и не хотят просыпаться, не хотят ни о чем думать. Ну, что сделаешь? Наверное, надо еще больше работать, еще что-то делать. Не знаю. Но опять же, понимаете, там я один или еще кто-то. Но мы не можем все это так сделать-то. Нужна и поддержка, нужна и собственное какие-то действия вообще нужны. Не просто же сидеть и смотреть только эти стримы и все. Или ролики какие-то. Что-то делать надо, в конце концов. Если сидеть на жопе ровно, ничего не будет вообще. Вот эти все контрэлиты просто придут к власти и все. И пользуясь своими ФСБшными связями и сами являясь агентурой, просто установят свои порядки и все, и ни хрена не изменится. Ладно. Я в последнее время, конечно, думаю о том, что если Запад будет так же дальше... Понимаете, смотрите, вот Капотни, да? Да, акция мощная. Чебоксары там, Туапсе мощная акция. Но на самом же деле это можно же было массированно провести в течение там недели. Каждый день бомби, каждый день такое шоу. Просто, видите, из-за их нерешительности как бы долго это все тянется. Такие дела. Соответственно, ну, допустим, мне лично приходится стратегию свою более на длинный период растягивать. Как-то так. А на длительный более период растягивать, то надо, ну, по-другому что-то делать.
Ну, вот культурные проекты. Что делать-то еще? Пока культурные что-то делать. Кино снимать. Как-то так работать. Сегодня, кстати, день беженца. Кто там беженец? Хотя я не знаю, с этим поздравлять, наверное, не знаю. Беженцам могу пожелать только крепости духа, не падать духом, не проявлять слабость, крепиться. Что еще делать? Других вариантов нет. А те, кто осужденные с приговором, ну так тем более. Недавно узнал, что Эйдельман тоже недавно 8 лет дали. Ну, не понял, какую статью. Я еще что-то как-то офигел, думаю, в какую я компанию попал. Ну, имеется в виду, как волна-то одна, получается, идет. То есть вот это Эйдельман сейчас, да. Ну, это историк на Ютубе. Потом Фейгин сейчас в суд идет. И в эту волну я тоже залетел. Иди во власть. В ПАСЕ. Не, в ПАСЕ. Понимаете, там на самом деле так просто там никого не пускают просто так-то. Ну, я, конечно, пока не в Европе и не знаю, стоит ли вообще туда ехать. Но я думаю, там просто не дадут туда даже рядом сунуться. Там же все схвачено. Но, опять же, понимаете, пока не попытаешься, нельзя ничего говорить. Но, по крайней мере, они вот своих протащили, это точно. Меня, знаете, еще вот что удивило? Зачем Фейгин пошел к этому Дудю? Это, знаете, вот как-то... Они как будто, знаете, как будто обязаны туда ходить. Что этот Невзоров зачем-то пошел туда. Для чего вообще? Якобы у Дудя такая аудитория большая, да? Не знаю. Хотя, вот, ну, он, на мой взгляд, Фейгин, какие-то дельные вещи вообще говорит. Такие более реалистичные, что ли, касательно войны и так далее. Ну, мне кажется, нормально. Но то, что он ходит зачем-то к Дудю, там, допустим, для меня странно. Так, что? Уже 68 минут. Русский мир над усей России все больше и больше Украины. Российская империя — это не русская империя, где русская республика. Ну, где центральная Рашка, там, скорее всего, будет будущая русская республика. Не знаю. Ну, Дальневосточная республика вряд ли захочет, это я 100% говорю, захочет ассоциировать себя с Рашкой. Да никто не захочет, понимаете? Полная Рашка, сейчас нынешняя, да, это же что значит? В первую очередь, поражение в войне, позор и санкции. Кому это надо? А когда все развалилось, наоборот, все, мы были оккупированы, мы ничего не могли. Ну, русские в этих республиках точно так будут говорить. Вот нас заставляли. Может, кто-то, конечно, и ходил, да? То есть, ну, я более чем уверен, что большинство ходило не потому, что заставляли, а потому что действительно разделяли эту идеологию. Но потом все будут говорить, что нет, мы вообще, нас заставляли, под дулом автомата туда гнали. Так будут говорить. Но для чего? Во-первых, нету с той бывшей Рашки, значит, и спроса нет. Значит, никаких санкций. Ну, понятно, что репарации, я думаю, все равно все должны будут платить. Но, по крайней мере, можно будет спокойно продавать ресурсы. И уже не отправлять никуда в Москву, а оставлять себе. Но
Будет ли в этих республиках демократия? Большой вопрос. Но я надеюсь, что у нас в Бурятии, в других республиках-то будет. Все-таки придем к этому. Какие дела? Так, что-то у меня опять уже горло садится. В 22-м году русских парней с улиц хватали, с кровати подымали, увозили на убой. Но почему они тогда оружие против не подняли, вот это непонятно. Так. Чё это? Вот откуда вот эта секта пришла этих физлиц и так далее? Ладно, на сегодня, наверное, все. Что-то я уже устал, честно говоря. Зану худут, байрла. О, комментарий бушты, лаки ты, зану худут. Дахин узытра, байрте.